Год 1943. Курская дуга. Мне 19, и моя работа — выносить с поля боя раненых. Все спрашивают, страшно ли было под пулями. Конечно, страшно. Свист свинца над головой парализует. Земля дрожит от разрывов. Ты ползешь по ледяной грязи, тащишь на себе мужчину вдвое тяжелее тебя. 1, 10, 20. За тот бой я вытащила почти 50 человек. Но самое страшное — это не грохот и не свист пуль. Это тишина после. Тишина, когда ты заглядываешь в глаза солдату и понимаешь, что уже ничем не можешь ему помочь. Он не кричит от боли, он просто смотрит. В его взгляде нет страха, только угасающая жизнь и немой вопрос. Так, что страшнее? Свист пуль, который может оборвать твою жизнь, или взгляд умирающего, который остается с тобой навсегда?